Садовников, первый заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия. Доброе утро, дорогие якутяне. Также в нашей программе принимает участие команда Дмитрия Дмитриевича. Это руководители исполнительных органов государственной власти республики, ответственные за развитие инфраструктуры. Из-за ограничений, связанных с распространением новой коронавирусной инфекции, по рекомендациям Управления Роспотребнадзора, они расположились в отдельных помещениях. Первым из них Вячеслав Павлович Емельянов, министр жилищно-коммунального хозяйства и энергетики. Владимир Михайлович Сивцев, министр транспорта и дорожного хозяйства республики. Евгений Андреевич Перфильев, исполняющий обязанности министра экологии, природопользования и лесного хозяйства. Во втором помещении работают Антонина Борисовна Винокурова, председатель Государственного комитета по ценовой политике. Павел Анатольевич Аргунов, руководитель управления государственного строительного и жилищного надзора. Иннокентий Михайлович Андросов, первый заместитель председателя Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения. Уважаемые жители республики, мы готовы принять и ответить на ваши вопросы по жилищно-коммунальному хозяйству, энергетике, транспорту и дорожному хозяйству, строительному и жилищному надзору, ценовой и тарифной политике, экологии, природопользованию, лесному хозяйству, северному завозу, по защите от чрезвычайных ситуаций и стихийных бедствий, пожарной безопасности, а также по другим вопросам оперативного характера. Руководители ведомств готовы ответить на любые вопросы. Разрешите разъяснить ход программы. Мы будем на связи с телезрителями, радиослушателями в течение 1 часа 15 минут. Вопросы принимает наш колл-центр, звонки туда уже поступают. И в колл-центре работает наш корреспондент Марфирина Алексеева. Здравствуйте, Марфирина. Доброе утро, участники эфира, коллеги, здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. К нам уже поступают звонки, мы принимаем вопросы по номеру 320111, код города 4112. Это многоканальный телефон с 4 станциями, за каждой из которых работают наши специалисты. Вопросы принимаются на 2 языках, на русском и на якутском. Наиболее актуальные вопросы будут озвучены в прямом эфире. Наши редакторы перезвонят вам, будьте готовы озвучить волнующие вас вопросы. Дмитрий? Спасибо, Марфирина. И напоминаю, что наша программа выходит на телеканалах НВК Саха, Якутия-24 и радио Тетим в прямом эфире. Итак, начинаем работу. Предлагаю вначале посмотреть видеосюжет об итогах года по курируемым отраслям первого заместителя председателя правительства республики Дмитрия Садовникова. Внимание на экран. 2021 год выдался сложным для всех отраслей экономики Якутии. И для блока правительства, отвечающего за инфраструктурное развитие региона, он не стал исключением. Однако, несмотря на все трудности, по многим отраслям, от которых напрямую зависит качество жизни якутян, удалось добиться хороших результатов, начиная от жилищно-коммунального комплекса, заканчивая дорожным хозяйством. Лето 2021 года, самое жаркое и засушливое за всю историю метеонаблюдений в Якутии, прошло в борьбе с природными лесными пожарами, охватившими миллионы гектаров тайги. По поручению президента России Владимира Путина в Якутии была развернута крупнейшая в истории борьбы с лесными пожарами группировка свыше 26 тысяч человек. Бок о бок с якутянами с огнем сражались бойцы из 19 регионов России. В битве за тайгу было ликвидировано 535 лесных пожаров на общей площади 3,5 миллиона гектаров. Горела не только тайга. В селе Бяскюэль горного района верховой пожар уничтожил 32 жилых дома. Но огнеборцы не дали огню полностью охватить село, а профильные структуры, ведомства, предприятия, а также все неравнодушные сделали все, чтобы помочь пострадавшим семьям и в кратчайшие сроки фактически отстроили микрорайон заново. На эти цели было потрачено 310 миллионов рублей. Мы живем в одном из самых паводкоопасных регионов России. И на протяжении многих лет большой проблемой для Якутии было весеннее половодье. Однако, благодаря четко налаженной схеме реагирования и вовремя принятым превентивным мерам, в 2021 году не было допущено чрезвычайных ситуаций, связанных с паводком.
В штатном режиме прошел отопительный сезон 2020-2021 годов и начался новый. Успешно завершились северный завоз и летняя навигация. По сезонным дорогам в зимний период до пунктов назначения доставлено 774 тысячи тонн грузов, на 10 тысяч тонн больше запланированного. Внутренний водный транспорт перевез почти 1 миллион 900 тысяч тонн грузов, что выше уровня 2020 года почти на 18%. Увеличение произошло и в пассажирообороте. В 2 раза перевыполнили план по пассажирским перевозкам железные дороги Якутии. Компания открыла беспересадочные железнодорожные маршруты до Хабаровска, Владивостока, Иркутска и Благовещенска. Водным транспортом выполнено 756 пассажирских рейсов. По социально значимым маршрутам перевезено свыше 31 тысячи пассажиров, почти в 2 раза больше, чем в 2020 году. Запущены скоростные суда нового поколения «Валдай-45Р». Региональные авиакомпании перевезли 1 миллион 434 тысячи пассажиров. Ценовая доступность авиабилетов обеспечивалась 4 программами субсидирования как по маршрутам внутри республики, так и за ее пределами. С возмещением до 70% стоимости авиатарифа до 23 районов перевезено свыше 18 тысяч пассажиров. Из арктических населенных пунктов до Якутска и обратно по 14 субсидируемым маршрутам авиакомпании перевезли 4,5 тысячи человек. Субсидированными билетами до центральных городов России воспользовались более 195 тысяч жителей. В 2021 году ускорились темпы создания инфраструктуры для жизни. Благодаря региональной программе капитального ремонта в многоквартирных домах более 27 тысяч жителей Якутии смогли улучшить свои условия проживания. На причале паромной переправы в Нижнем Бестяхе построен новый накопитель, который упорядочил движение автотранспорта, погрузку и выгрузку судов. Закончилась реконструкция аэропорта Жиганска. В рекордно короткие сроки, за 4 месяца вместо 1,5 лет, выполнены работы по реконструкции взлетно-посадочной полосы аэропорта Нерюнгри. Также обновились взлетно-посадочные полосы аэропортов Якутска и Алекминска. Новые объекты появились в жилищно-коммунальном комплексе. Построено и реконструировано 18 котельных в разных районах республики. Введены система водоснабжения в Алекминске и водоочистные сооружения в Покровске. Теперь жители этих городов обеспечены чистой питьевой водой. Достижения есть и в энергетике. Продолжилась модернизация дизельных электростанций. Введен в эксплуатацию первый гибридный энергокомплекс в селе Табалах Верхоянского района. Хорошей традицией в Якутии становится ежегодно вводить не менее 500 километров автомобильных дорог. Рекордные показатели достигнуты в Якутске, где введено 48 километров автодорог. В 5 улусах – Амгинском, Горном, Кобяйском, Чурапчинском и Устьянском – построено 11 новых мостовых переходов. Все перечисленное – лишь малая часть того, чего удалось добиться за 2021 год. В год столетия Якутской АССР руководство республики ставит не менее амбициозные задачи. Общими усилиями тысяч отраслевых работников, от строителей дорог до огнеборцев, от энергетиков до экологов удастся достичь всех поставленных целей и сделать жизнь якутян еще комфортнее и лучше. Таковы были основные события года в отраслях, курируемых первым заместителем председателя правительства республики Дмитрием Садовниковым. Ну, год был непростой, Дмитрий Дмитриевич, все называют его годом испытаний. Вот какие задачи выполнял ваш блок, какие из этих задач оказались наиболее сложными и ваша личная оценка вот проведенной работы? Ну, начнем с того, что в 2021 году я был назначен на должность первого заместителя председателя правительства. Действительно, год был для меня непростым. И я вот себе замечаю, что я как только перехожу на ту или иную должность, меня всегда судьба испытывает. И вот в этом плане, конечно, 2021 год не исключение. И один из самых таких, который в моей памяти останется на всю жизнь. И, конечно, это пожароопасный сезон, который проходил
прошлом году и те трагические события, которые, конечно, связаны с этой бедой. Но между тем есть моменты, которых я бы хотел все равно подчеркнуть. Это то, что вот мы успешно провели паводкоопасный сезон. Благодаря работе команды мы не испытали то, что всегда наша Якутия испытывает, когда паводок берет те или иные населенные пункты. И здесь, конечно, жители это не заметили, но в то же время это очень большой капиталоемкий и трудозатратная работа, которая была проведена. Ну и лето, о чем я выше говорил, о том, что и нас испытало, нас и в целом проверило на прочность. Я здесь хочу подчеркнуть, что беда это обнажила те изъяны, которые у нас были, которые всегда руководство республики, наш глава региона Алексей Сергеевич добивался дополнительного финансирования. Вот в свете этой беды оно у нас наконец-то, как говорится, разрешилось, и мы увеличили в этом направлении финансирование с федерального центра. Ну, несмотря на ковидные ограничения, на пожарный сезон, мы добились того, что выполнили по ремонту и реконструкции дорожной сети по республике. Хотя там есть тоже моменты, которые и не выполнили. Да, это, в частности, в Алданском районе заказчиком работы был муниципальный район. И сегодня мы эту работу догоняем и, конечно же, добьемся того, чтобы эта дорога была сделана. И хочу сказать, что во время, опять же, несмотря на эти ограничения, на эти трудности, хочу дать должное нашим энергетикам, коммунальщикам, которые успешно подготовили жилищный фонд, объекты, социальные объекты, для того, чтобы успешно пройти отопительный сезон 2021-2022 года, который мы сегодня проходим. И, конечно, вот мы в свете хочу сказать также, что вот транспортниками и дорожниками построено 11 мостов, о чем в виде сюжете было. Конечно, это комфорт, это, как говорится, развитие. Мы этот вектор будем, как говорится, поддерживать. И мы себе действительно, ну, и наша команда ставит себе амбициозные цели. И я считаю, что министры, которые занимают по моей отрасли, и руководители, они профессионалы своего дела, и мы, как говорится, держим курс только на развитие. Угу. Спасибо. И давайте мы переключимся на наш колл-центр. Марфирина, сколько вопросов уже поступило с начала нашего эфира и что волнует якутян? Да, Дмитрий, вопросы поступают со всех концов нашей республики. Качественное обеспечение повседневной жизни и экономической активности – это сфера, которая затрагивает всех и волнует каждого. По содержанию обращений можно определить, что якутян волнуют вопросы жилищно-коммунального хозяйства, экологии, цен на товары и услуги. Также есть вопросы о лесных пожарах. Один из них мы предлагаем вам послушать. Алло, вы в эфире. Алло. Игиллер, здорово. Үтәһәсәдә яһәбилектән Алексей. Мен бу программаны осайның колыбыра касайнайы ойы баһатыры бага бола туралар. Оны бары һәм бир көрәштә һәҗәлү булды. Оны мен хана бу колыбыра һәм бу булуттан султан җоннар һәм бир тә бу булудын бары билагы. Оны җоннар һәм дикисти хаба өттүләр. Оны колыбыра итинне тугара өттәһән туһунан хоконду уракду тәкъсим сәп булды. Колыбыра бу хака һидигәт. Бу пурат битте. Хэп Махтал, спасибо за вопрос. Спасибо, Марфирина. Напоминаю, что вопросы принимаем по телефону 32 01 11, код 41 12. Дмитрий Дмитриевич, кто ответит на текущий вопрос? Ну, я сам отвечу на этот вопрос, да. На самом деле вопрос был задан по поводу сельхозпалов. Билген бу өртән бу прогын сокон битен бу буллан турар. Хомайогын ити лохтах хепкә бу прогы турар. Бу өртән бу прогын бихе хастахыл бабан турабыт. Огынан бер билген бихе септә көңеле Аллаһ патна. Бу пожара бахар гытрык сор күстәргә тәре Аллаһтах лесницаны гытрык көңел Аллаһтарына итенник өртәне Аллаһтах кетне браптагы гытыр. Только көңілден надо.
Сәрәтен надо, көңіл надо, оны бағар бар батын бәйті білім ұлықтуын надо ütülüдігір. Оны мен, повторюсь, это вот вопрос по сельхозпалу. Я думаю, что мои специалисты, в частности, исполняющий обязанности министра, может тоже добавить. Евгений Андреевич Перфилев. Евгений Андреевич Перфилев. По недопущению лесных пожаров, пожалуйста, вот вопрос, какие меры принимаются? Добрый день, уважаемые жители республики. Вопрос, я так понимаю, с Вилюйского района поступил. Ну, у нас принимаются серьезные меры, увеличивается штатная численность лесопожарных формирований. У нас вообще в республике лесными пожарами занимаются две подведомственных организации. Министерство экологии, природопользования и лесного хозяйства. Это Якутлесресурс, который на территории республики имеет 22 филиала по районам республики. И Якутская база авиационной охраны лесов, которая имеет 18 авиаотделений. На прошлый год в Якутлесресурсе было всего 193 постоянных лесных пожарных. Да, 193 лесных пожарных и 223 набирались на пожароопасный сезон сезонных работников, так скажем. В авиалесоохране у нас было 221 парашютно-десантной пожарной службы и 150 также на сезон набиралось. К этому году мы уже подходим более подготовленные. Сейчас приняли комплексный план подготовки к пожароопасному сезону. И в части увеличения численности мы увеличиваем численность лесопожарных формирований. У нас сейчас будет в авиалесоохране 555, парашютно-десантная служба, и в Якутлесресурсе доводим до нормативной численности, утвержденной правительством Российской Федерации, 564. Также вводим новые виды, формы борьбы с огненной стихией. И особые усилия на профилактику собираемся направить. Спасибо. Ну, мы очень надеемся, что все принимаемые меры будут результативными в текущем году. И у нас в колл-центр наши корреспонденты передают, что поступает очень много звонков. И наиболее распространенный вопрос – это по жилищному фонду. Давайте мы послушаем звонок с нашего колл-центра, который касается вот именно этого вопроса. Алло, говорите. Алло. Алло. Да, здравствуйте. Добрый день. Это Валентина Дмитриева, город Якутск. Мы проживаем в новом доме относительно, значит, с 2015 года на территории студгородка. И вопрос мой касается коммунальных вопросов. Во-первых, когда мы приобретали квартиру в этом доме, нам было обещано, что как только вступит в строй ГРЭС-2, значит, будет демонтирована котельная, которая находится в 10 метрах от наших окон нашего дома. Таким образом, мы находимся под воздействием вот всех газов, которые выделяет данная котельная. Вопрос, будет ли демонтирована эта котельная, и мы, наконец, будем жить в более-менее благополучной экологической зоне. Второй вопрос касается по поводу обслуживающей, управляющей компании «Наш дом». Это надо удивиться, как вот за какие-то 6 лет можно новый дом превратить в абсолютно безобразный, из-за того, что очень плохо обслуживается данный дом. Поэтому у меня вопрос, какие меры предпринимаются таким недобросовестным управляющим компаниям. И третий вопрос по поводу поставщика тепла, монополиста теплоэнергии. Дело в том, что без предупреждения, без обсуждения в течение года изменяются тарифы на обеспечение теплом. При этом включаются какие-то общедомовые нужды на отопление. У меня вопрос. Значит, на те вопросы, которые были заданы теплоэнергии, было отвечено, что не ответят в установленные сроки. Установленные сроки прошли. Ответ еще не получен. Поэтому вопрос, каким образом вот теплоэнергия самовольно изменяет тарифы и так далее. Спасибо. Спасибо за вопрос. Ну, вопрос комплексный такой. Да, вопрос комплексный. Можно ее разбить на три позиции. Да. Вот начну с глобального, то, что вот жительница действительно права, то, что котельная ЯГУ-1 мы должны были ликвидировать с вводом ГРЭС-2. И, к сожалению, эта работа не выполнена, но я считаю, что в ближайшие годы мы эту работу мы выполним. Это было связано с тем, что городская администрация, в свою очередь, ну, скажем так,
начала торговаться, когда, ну и в то же время я считаю, что Росгидро также в свое время более активно, более позитивно не шла к этому, к разрешению данного вопроса. Сегодня и Росгидро уже заинтересованы для того, чтобы провести те работы, о чем выше жительница города озвучила. Да? И мы, конечно, переключение на ГРЭС-2 эту работу произведем. И, конечно, экологическую ситуацию в центре города мы, конечно же, будем улучшать. И здесь в ближайшие годы стоит вопрос переключения котельной ЕГУ-1 и ЕГУ-2. Мы в этом направлении и Министерство жилищно-коммунального хозяйства, и правительство в моем лице. Мы эту работу проводим, и надо, повторюсь, Росгидро наконец-то здесь идет к нам навстречу и уже сама торопит события. Надо, чтобы сейчас мы совместно с окружной администрацией создали единое теплосетевое предприятие, с которым мы давно подписали для того, еще руководством, когда был мэром Арсений Сергеевич Николаев, но были те события, которые немножко сбалансировали эту работу, и мы немножко отстали от этой темы. Частью вот работы управляющей компании, я считаю, что здесь ответит руководитель нашего управления Госстройжилнадзора Павел Анатольевич Аргунов, в части тарифной составляющей Антонина Борисовна Винокурова. Угу. Павел Анатольевич, по части вопроса, который касается деятельности вашего ведомства. Добрый день, уважаемые слушатели, зрители нашего отчета. Действительно, вот жилой дом Сергелявская 2/5 у нас на слуху. За последние несколько лет очень много обращений граждан по этому дому поступает, в том числе и по некачественному предоставлению услуг со стороны управляющей организации. И, к сожалению, в прошлом году в связи с ограничением по ковиду мы не смогли провести должным образом все мероприятия по надзорной деятельности. Но, тем не менее, мы по отдельным обращениям неоднократно привлекали данную управляющую организацию к ответственности. И вот жителям я рекомендую в первую очередь направлять также жалобы в наш адрес, в адрес управления Госстройжилнадзора по качеству предоставления услуг данной управляющей организации. На сегодняшний день ограничения по проведению проверок сняты, и поэтому мы можем провести проверку в данном направлении. Также рекомендую провести общее собрание собственников для того, чтобы рассмотреть работу данной управляющей организации и, возможно, поменять управляющую организацию на другую, более добросовестную. Там есть еще часть по тарифной политике. Антонина Борисовна, ваш ответ. Добрый день, уважаемые телезрители. Уважаемая Валентина, по вашему вопросу я скажу, что никаких тарифов на тепловую энергию предприятие само не может утверждать. Их полностью утверждаем мы и для юридических лиц потребителей, и для физических лиц. Поэтому вам надо обратиться к нам официально, и мы проведем проверку по вашей жалобе. Что касается на общедомовые нужды отопления, такого понятия в законодательстве нету, поэтому предприятие не может это предъявлять отдельно. У нас априори те нормативы, которые мы платим за отопление, они включают в себя отопление и подъездов. А когда в доме стоит прибор учета, он учитывает все потребление, и это делится на квадратные метры квартир. Таким образом, мы все с вами уже платим за отопление общедомовых нужд. Поэтому нам нужно обращение официально в наш адрес. Спасибо. И мы опять вернемся в наш колл-центр. Звонки туда продолжают поступать. Давайте мы примем звонок. Говорите. Алло, вы в прямом эфире. Добрый день. Меня зовут Алена Сергеевна. Звонок из города Якутска. У меня такой вопрос. Вот наш дом был сдан буквально 3 года назад, и сейчас мы начинаем выявлять строительные недостатки.
в ходе эксплуатации дома. Я вот хотела бы узнать, куда мы можем обратиться по данному вопросу и за чей счет должны устраняться эти недостатки. Спасибо. Я так понимаю, что вопрос адресован в адрес Павла Анатольевича Аргунова. Давайте сразу перейдем к ответу. Действительно, в соответствии с законодательством, в соответствии с Гражданским кодексом, застройщик несет ответственность в течение 5 лет после сдачи объекта и после передачи квартиры будущему собственнику. И в соответствии с этим собственник может обратиться в адрес застройщика для того, чтобы он те недочеты, которые выявлены в ходе эксплуатации, устранил. И в случае, если застройщик либо не отвечает, либо отказывается от устранения, то, соответственно, собственник имеет право обратиться в суд для того, чтобы обязать застройщика устранить, либо восполнить те расходы, которые понес собственник для устранения этих недочетов. Спасибо, спасибо. И давайте мы продолжаем принимать звонки по телефону 320111. Говорите. Алло, говорите. Здравствуйте. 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 Вопрос кутун. Олоққа хастуатыгар вопрос. Интерес итекун бағарабын, Никифорова Раиса Михайловна ден үлелі хидер пенсионер вопрос бу Покровская олоқпаға бун. Мен вопросым маннык билебин, что законунан, конечно, капитальный ремонтға харчылалар ұяйы. Onu men manıkken итекун бағарабын. Ағуғоны сыллаққа тұтылы бұ деғоларабын. Дебет, конечно, әрге. Onu бігігі бұ дебетін дакастыр, бұ әрге деден дакастыр, справкану, технический паспорду. Қантанылық бұтынседүй? Да, Вячеслав Павлович, наверное, ответит. Махтал. Вячеслав Павлович, ваш адрес адресован звонок, и давайте мы ответим. Өтекүннен ваставуллах ахарин улахтақтыра, вопрос кетейін мақтал. Бастан тұран же холубра региональная программа, капремон региональная программа тәкерерігер комиссия өлелектәқ. Ол комиссия олықтағы жағылтта Госстройжилнадзор, фонд капитального ремонта черчетінен оңғылар комиссия бұл Диагат региональная программа кирихтахтен бахарны лунахтарына региональная программа кирер капремон черчетне алан көре булаха. Онтон диене аварийне туруктах ден бахар булаханеме оннукжы комиссия үлелен акт оңордогуна буди региональная программантан таккан аварийный дига кирер булар. Ол черчетнен холубра ди аварийный буллагана Атын программанан Министерство строительства программатынан переселения программата киренцеп. Кылгастыгын неден петтекап. Спасибо. Хотел бы отметить универсальность ваших подчиненных, которые могут отвечать и на вопросы и на русском, и на якутском языках. Мы продолжаем работать со звонками наших телезрителей. Следующий звонок. Говорите, вы в эфире. Доброе утро. Это вас беспокоит с города Алдана. У нас такой щепетильный вопрос. Сташков Юрий Никандрович. Такой вопрос. Все знаете, наверное, что мы постоянно межсезонно это мучаемся с переправами у нас в Алдане, в Полене, да? Когда будет начат строиться мост через реку Алдан? Вот такой вопрос. Через Лену, то есть. В адрес Владимира Михайловича Сивцева этот вопрос адресован. И, Владимир Михайлович, ваш ответ. Доброе утро, уважаемые телезрители. Что касается строительства моста через реку Алдан и через Лену, сейчас отвечу, то по мосту через реку Алдан на федеральной трассе Колыма на сегодняшний день завершаются обоснование инвестиций, и в соответствии с поручением президента нашей страны
об обеспечении круглогодичного сообщения по федеральным дорогам Колыма, Лена и Вилюй. Данный мост планируется к проектированию и строительству, завершению строительства до 2030 года. Что касается мостового перехода через реку Лена, насколько вы знаете, мы имеем концессионное соглашение и начиная с прошлого года приступили к работам по подготовительным работам. Сегодня уже вынесены электрические сети, производится подготовка и выноса и газовых сетей, сетей связи, подготавливаются площадки и по выходу проектно-сметной документации основного этапа, второго этапа, это по итогам первого квартала, со второго квартала планируется также проведение работ по завозу инертных материалов, в целом начало строительства. Спасибо. Спасибо, Владимир Михайлович. И еще раз отмечают наши коллеги с колл-центра, что огромное количество звонков. Давайте мы возьмем еще один звонок. Говорите. Говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Да, вас слышно. Говорите, вы в эфире. Здравствуйте. Я Елена Васильевна Алексеева, город Мирный. У меня вот такой вопрос. Мы недавно были семьей в отпуске, никто в квартире не проживал. Возможно ли получить перерасчет на коммунальные услуги, вот в частности на вывоз мусора? Куда нужно обращаться? Спасибо в адрес Вячеслава Павловича. Этот вопрос без всяких сомнений. Вячеслав Павлович. Да, спасибо за вопрос. Действительно, по вывозу твердых коммунальных отходов каждый житель имеет право сделать перерасчет. Допустим, если житель непосредственно в доме отсутствовал более 5 дней, он имеет право получить данный перерасчет. Что нужно сделать для того, чтобы получить его? Непосредственно нужно написать заявление в адрес управляющей компании или в адрес регионального оператора, с которым подписан прямой договор, предоставить обосновывающие документы. Это могут быть авиабилеты, путевки или другие документы, которые действительно подтверждают о вашем отсутствии в жилплощади более 5 дней подряд. И данное заявление необходимо предоставить в течение 30 календарных дней после того, как вы вернулись, соответственно, с отдыха или после длительного отсутствия в вашем жилом помещении. Ну и, соответственно, ваше заявление отрабатывается в установленные сроки и делается перерасчет в следующий период выставления вам начислений и счетов за вывоз твердых коммунальных отходов. Спасибо. Спасибо, Вячеслав Павлович. И следующий звонок с нашего колл-центра. Говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Да. Говорите, вы в эфире. Алло. Алло. Да, вы на связи, говорите. Здравствуйте, Дмитрий Дмитриевич. У меня вот такой вопрос. Я вот занимаюсь предпринимательством, развиваю внутренний туризм. И хотел бы вот у себя на территории установить арт-объект в виде списанной авиатехники. И для меня бы вот идеальный вариант был бы старый самолет или вертолет. Где вот могу найти такую технику? Спасибо за вопрос. Спасибо за вопрос. Действительно, арт-объекты имеют место быть. Да? Мы видим в центральных городах, где стоят те же подводные лодки, да, и иные объекты. У нас тоже были в городе. Вертолет стоял вот по улице Лермонтова. Конечно, мы вопрос изучим. И если есть у нас возможность, я вот как раз в эфире участвует министр транспорта, мы с ним обсудим. И обязательно, вот, коль человек добрался до прямого эфира, постараемся помочь и выделить технику, которая у нас списана в наших авиакомпаниях. Я думаю, что этот вопрос мы решим. Вопрос решаемый. Отлично. И на самом деле вопросы, связанные с транспортом, это один из самых насущных вопросов, которые волнуют наше население. Мы продолжаем работать с нашим колл-центром. Давайте мы ответим на еще один звонок. Говорите.
Алло. Алло, добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Мария, я из города Якутска. Скажите, пожалуйста, вот скоро пора отпусков, да? Хотелось бы всей семьей выехать куда-нибудь на море и приобрести субсидированные билеты. Но я слышала, что их мало. Что нужно сделать, чтобы их приобрести? Спасибо. Владимир Михайлович, ну, как и предыдущий вопрос, этот вопрос адресуется вам. Говорите. Да, спасибо за вопрос. Действительно, ценовая доступность авиабилетов, особенно по центральным направлениям, довольно актуальный вопрос. И хотелось бы здесь отметить, что с этого года, практически в течение всего периода, вопрос субсидирования авиабилетов, он по центральным направлениям, по межрегиональным направлениям, он будет обеспечен на весь период календарного года. Здесь хотел бы отметить, что субсидирование делится на два направления. Это льготная категория граждан, куда входят значит, многодетные семьи, студенты, дети до 23 лет, граждане до 23 лет и пенсионеры и инвалиды. Вот по льготной категории граждан порядка 36 направлений из республики субсидируются и билеты и авиакомпании, ну, практически многих авиакомпаний, представленных у нас в республике. Здесь хотелось бы на примере, допустим, нашей региональной авиакомпании сказать, что для льготников порядка 750 миллионов рублей предусмотрено на текущий год. И, значит, по второй категории, для всех категорий дальневосточников без возрастных ограничений, также с этого года будут субсидируются билеты по центральным направлениям до Москвы, из городов Якутск, Мирный, Нерюнгри и Полярный. Субсидированные билеты вы можете приобрести у авиакомпании Аэрофлот и Севен. По маршруту Санкт-Петербург с июня месяца компания Red Wings планирует выполнять полеты. Но здесь, что хотелось бы отметить, здесь, учитывая достаточно высокий спрос именно в летний период, в период отпусков, я бы посоветовал приобрести билеты заблаговременно. Это можно сделать в любой кассе. Здесь хотел бы отметить, что субсидируются не все кресла, не вся емкость самолета, а только до 40%. Это утвержденные правила. И, соответственно, на один рейс до 40%. Поэтому в этой связи мой вам совет заблаговременно приобрести билеты на ту дату, которую вы запланировали свой выпуск. Спасибо. Мы напоминаем, что работаем в прямом эфире телеканалов НВК Саха, Якутия-24 и радио ТТИМ. И телефон нашего колл-центра 320111. Между тем коллеги передают, что у нас еще один звонок из Амги. Говорите. Алло. Да. Говорите, вы в эфире. Алло, Итекунинен. Мен манук вопростахпын, бу Амматта Матриона еммен. Амма нехелегер стадион котельная быйыл үлага кирердо. Онна молодежный квартал ыл отопления колбонар доген. Манна төссүстен такса эдергал олорор. Онна манна токуле бара турары. Сет Махтал. Вячеслав Павлович, опять ваш адрес, вопрос и ваш ответ. Вопрос кытайын Махтал. Это стадион котельная дем вопрос турбута болла. Былырын нехлеги онна району кытта үлләхмет котельной нулевой циклын битербеппет. Быйыл буллагана ГУП ЖКХ инвестиционная программатынан котельной тутутун была опыт инвестиционная программа. Ол черчетнен оттан быйыл котельная тутулута. Онна үргөмнен жейни колбағын эхилгеттен сағалына ден әтекін баруын.
Ити котельная беги томтортан алдан томтортан албыппыт. Томотуттан ол үле быйыл битюхтех. Вонна молодежный квартал холбанагынугар губ ЖКХ инвестиционная программа чертитнен үле битен быйыл хагылыктакпыт. Мактал. Күнді көрәчілер бе эфирге үлелер бітін ханатақпын бағарабын. 32-01-11 нөмірінен бе эфир телефону бар әриен ұйытығытын әтеқетін хөп. И мы продолжаем, и опять колл-центр, подключаем колл-центр. Следующий вопрос. Здравствуйте. Здравствуйте. Это Хангаланская улица, Родион Алексеевич Захаров. По поводу улиц, асфальтирование улиц на следах. Везде плачевные, и летом, и зимой. Когда будет? Мы в 21 веке живем. Одну хотя бы улицу надо было. Спасибо, вопрос понятен. В адрес Владимира Сивцева ваш вопрос мы передаем. Владимир Михайлович. Да, спасибо за вопрос. В целом, развитие муниципальных дорог мы видим через субсидирование из средств Дорожного фонда. Ежегодно на конкурсной основе мы принимаем заявки на проведение ремонта, капитального ремонта улично-дорожной сети поселений, межпоселенческих дорог. В прошлом году мы направляли на эти цели порядка 500 миллионов рублей. В этом году мы также уже провели конкурсный отбор, распределили порядка 580 миллионов рублей. Считаем, что планка не менее 500 миллионов ежегодно должна сохраняться. Кроме того, дополнительно планируем весной еще дополнительно 300 миллионов направить на новый отбор. В целом, данные субсидии позволяют нам вводить порядка 30-40 километров в среднем муниципальных дорог именно в поселениях. И хотелось бы отметить, что вот вопрос был, по-моему, из села Мигюнцы, да? В этом году также мы получили заявку от этого села, и порядка 52 миллионов рублей на 4 километра дороги. Заявка была удовлетворена, и с этого года у вас начнется ремонт, который завершится в течение 2 лет. Спасибо. Спасибо, Владимир Михайлович. И опять мы переключаемся на наш колл-центр. Наша основная задача сегодня ответить на максимальное количество вопросов от населения, адресованных руководителям блока, который курирует первый заместитель председателя правительства республики Дмитрий Дмитриевич Садовников. Колл-центр, мы слушаем вас. Говорите. Алло. Добрый день. Здравствуйте. Меня зовут Ирина Заболоцкая. У меня такой вопрос. Наше село Мияхтах Намского улуса находится в зоне подтопления. В частности, наш дом попадает в эту зону. Раньше вода приходила неоднократно. Какая работа проводится в этом направлении? Спасибо. В адрес Иннокентия Михайловича Андросова рекомендуют перенаправить следующий вопрос. Вот этот вопрос. Иннокентий Михайлович, прошу. Так, Аллах сагайран лохтоктора. Табу халанута беге хакабысырыгар бир улахан аксала бихимай гнюскетер костюбалар. Бу намулугун умяхта деревнетигар аспасылларга улахан проема холламан билген улаха кирбе катырар. Ол черситнен маллагана бу намулугун жалтатан бедин секиветнен онна бир республика правительство йөннөр этинне дамбон холлантырар. Ити дамбантан бу кекка аспасылларга улахан калан утуар кадер уну тутантырар. Оннан билген бу экология министерството нехнели департамент мусуханнарга бронантан бу биге нехелиенне олор жагар кутту хуклунун качер комитет этини катан көрөбүт. Оннан билен турар кенен аскөттүгөр билен тур бу мыяктах бир республика
хаме бахтывуга угодулгар барбыт деревне оларын быгытнан инна капитальный тутуварын хаяндаттан хетихиллиахтах. Оннан тон үлене министерство экологияларын кыттыкене бирге гытахынжабыт. Инна тыкылгастапетти хохап. Иннокентий Михайлович, давайте расширим вопрос. У нас просто скоро в республике ожидается паводковый период. Вот о тех мерах, принимаемых в связи с этим. Немножко расширим вопрос. В нашей республике по пропуску встречи и пропуску весеннего половодья уделяется очень большое значение и проводится очень большая работа. В этом году уже прошел научно-технический совет Ленского осветно-водного управления. Определены все места проведения работ по ослаблению прочности льда. Под руководством курирующего зампреда Дмитрия Дмитриевича Садовникова прошло совещание с муниципальными образованиями. В целом мы отчитались о том, что подготовка идет в штатном и плановом режиме. Совместно муниципального образования будут определены даты проведения кустовых совещаний. В целом в этом году, если остановиться по параметрам, примерно какой год будет, ну, надо надеяться на хорошее, но в целом, наоборот, вот меньшая толщина льда нас заставляет думать о том, что прохождение ледохода, видимо, будет заторами. Так как тонкий лед, он быстро ломается и могут образоваться тупиковые пробковые заторы. В этом году по толщине льда, значит, намечаются более опасные участки на реке Колыма, это в районе ниже Зарянки, по реке Алдан, это ниже села Крест-Хальжай, ну и местами на реке Лена в районе вот Ленского района. В этом году, наверное, будут пропуск весеннего половодья более опасен и на Батантайском улучшит, так как там очень большие экстремально высокие снегозапасы. Ну, в целом так. И плюс хотел бы сказать, по реке Белюй в этом году будут очень наименьшие притоки, поэтому и будут трудности в навигации, но и пропуску весеннего половодья по реке Белюй. Могут быть очень опасные заторы. Поэтому готовимся в целом. Мы думаем, конечно же, об этом говорил Дмитрий Дмитриевич, будем готовиться и должны успешно пропустить весеннее половодье. Спасибо. И я напоминаю, что руководители нескольких республиканских ведомств, министры транспорта, ЖКХ, экологии, руководители государственных комитетов по ценовой и тарифной политике, управление по строительному и жилищному надзору, а также Государственного комитета по обеспечению безопасности под руководством первого заместителя председателя правительства Дмитрия Дмитриевича Садовникова готовы ответить на вопросы от населения, которые принимаем по единому телефону 32 01 11. 32 01 11. И мы опять возвращаемся в наш колл-центр. Говорите, вы в эфире. Возвращаемся в наш колл-центр. Алло. Говорите. Да. Алло. У нас давайте мы прокомментируем первую половину очень кратко, как у нас проходит, по вашему мнению. Прошу прощения, вы на связи. Да, давайте. Валерий Николаевич из Ленска. Да. Как известно, федеральная дорога Вилюй пройдет через Ленскую и Иркутскую область. На каком этапе изыскания, проектирования находятся эти работы? И реально ли до 30-го года сделать дорогу до Иркутской области? Спасибо. Вопрос из Ленского района. Может, вы вначале, прежде чем передать слово коллеге, прокомментируете? Да, на самом деле уже есть поручение главы страны, да, чтобы дорожная сеть была закольцована, и
с регионами, вот, в частности, Иркутской области, у нас дорожная сеть к указанному сроку состоялась. И мы в этом направлении работаем. Очень хорошо, что житель обеспокоен этой темой. Но более подробно, в деталях, я думаю, что Владимир Михайлович Сивцев дополнит. Владимир Михайлович, вам слово. Да, спасибо за вопрос. Действительно, актуальнейший момент здесь обеспечение круглогодичной связи с Иркутском и с Иркутской областью и далее с Магаданской областью. Напомню, сегодня в Верхнемарково, Ленск у нас действует автозимник протяженностью порядка 800 километров. Мы, значит, по данному вопросу отрабатываем, значит, с Федеральным министерством транспорта. Есть соответствующие поручения. Сегодня данный проект рассматривается в перспективе до 2030 года и с целевым видением до 2035. Думаю, решение в ближайшее время будет. В данном направлении сегодня надо понимать, что должны произвестись проектно-изыскательские работы и подготовка проектно-сметной документации. Для этого с нашей стороны, со стороны республики, завершены работы по уточнению кадастровых работ. И мы в целом сегодня от лица республики готовы, значит, передать отдельные участки федеральным органам и, соответственно, для того, чтобы они разрабатывали проект. И мы настаиваем здесь на южном варианте, так называемый южный вариант, который захватывал бы, дорога, которая захватывала бы и поселки Пеледуй и, соответственно, город Ленск. Спасибо. Спасибо. И опять же мы обращаемся к нашим зрителям. Следующий звонок, который поступает в нашу студию. Говорите вы в эфире. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Оксана Слепцова, я звоню из Момского района. У меня такой вопрос. В Якутии создают много разных особо охраняемых природных территорий, да? И вот мы, общественность Момского района, предлагаем повысить статус нашего природного парка Момский до национального. Как вы на это смотрите? Евгений Перфильев, наверное, отвечает на вопрос. Евгений. Добрый день, Алена. Вопрос действительно актуальный, который стоит на повестке Министерства экологии и природных ресурсов. Он маленько притормозился из-за ситуации с коронавирусом, а так работа ведется в этом направлении. У нас за прошлые годы создано несколько федеральных особо охраняемых природных территорий. Это природный парк Кыталык в Алаиховском районе, Медвежьи острова и Новосибирские острова. И сейчас идет работа по как раз переводу на парк природного парка Момский, национальный природный парк Момский, с федеральным статусом. И также идет работа по государственному заповеднику Тока в Нерюнгринском районе. Ну и на данный момент также хочу сказать, что территория республики это 37,8%. Это более 1 миллиона квадратных километров. Это особо охраняемые природные территории. Нет такого нигде, не то что в России, в мире. Спасибо за вопрос. Спасибо. И это был ответ от исполняющей обязанности министра экологии, природопользования и лесного хозяйства республики. Мы опять же апеллируем к нашему колл-центру. Вопросы продолжают поступать. Напоминаем, телефон 320111. Слышно меня? Здравствуйте. Ага. Здравствуйте. Алло. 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 Да? Говорите. Ага. Здравствуйте. Алло. Да, здравствуйте, говорите, вас слышно. Мен Коратолықтауын Афанасия Проскоя Николаевна ден. Алло. Егілер, хаңара нехин? Мен Богдана Чижика 3, адрес колоровын. Меха была итиу кәлбәт хәп. Мен хыласырауын тутталарабын. Бу итиу нотолиоларын кихи тағыласуынан туттоқтағы. Онна хыласуынан туттар боллақсынан меха эбетерманна төхө градустах уны тутталары бар. Мен оны тоқ приборнады. Меха или
или чок бахадна погаймит мин гласуну тожолорох тахпын итиу курдук. Хэп Махтал и Павел Анатольевич Аргунов отвечает на этот вопрос. Павел Анатольевич, ваш ответ. Так, ну, в случае предоставления некачественных коммунальных услуг, это получается несоответствие температурного режима горячей воды, получается, да? Либо холодная вода иногда тоже бывает не холодная, а поступает теплая, либо сильно горячая вода поступает. Ну, в случае, если вот такие факты есть, собственник имеет право требовать у управляющей организации акта о предоставлении некачественных услуг. В этом акте должны быть указаны дата, время начала предоставления таких некачественных услуг и дата, время завершения. Либо, ну, вот, самое главное, начало предоставления таких услуг необходимо зафиксировать. В случае, если управляющая организация отказывается от составления такого акта, то собственник имеет право составить свой акт. При этом необходимо пригласить для составления такого акта 2 независимых лиц. И после составления такого акта необходимо письменно обратиться в адрес управляющей организации о перерасчете. Если управляющая организация отказывается произвести перерасчет, то собственник может обратиться в наш адрес, в адрес управления государственного строительного и жилищного надзора, для того, чтобы мы провели проверку по данному факту и привлекли к ответственности управляющую организацию и заставили его сделать перерасчет. Спасибо, Павел Анатольевич. И наши коллеги докладывают, что свыше 100 уже звонков поступило в наш колл-центр по телефону 320111. И мы, опять же, еще раз, задача наша такая, чтобы ответить на максимальное количество обращений граждан. Говорите, в эфире. Здравствуйте. Алло. Алло. Здравствуйте. Ыйтын? Не биба простапын деревне дүнат хамулеттер бетүлеттер тугу лалары дуурактылары биемитары. Дмитрий Дмитриевич, кто ответит на этот интересный достаточно вопрос? Ну, Сивцев Владимир Михайлович ответит, да, на этот вопрос. Но такие сигналы на самом деле поступают, да, и сейчас все эти развития всяких, скажем, вот, интернет-провайдеров, информация приходит быстро, и, конечно, мы к этой информации никаких подтверждений не получили. Плановая работа у нас проходит летний период, когда вот мы боремся с шелкопрядом, когда действительно самолеты производят ту работу, которая наводит порядок в лесном хозяйстве. Части того, что вот в зимний период вот, ну, есть такие, да, вот фотографии, там, видео, и здесь вот указывают на те или иные самолеты, вертолеты, которые, ну, якобы что-то сыпят, да. И, ну, повторюсь, вот по каждому сигналу есть такие письменные обращения в адрес правительства, Минтранса, и мы вынуждены отвечать, и изучать, и спрашивать. И повторюсь, что на таких случаях у нас нет. Но как человек, отвечавший уже несколько таких ответов, я думаю, что Владимир Михайлович подробно ответит. Да, Владимир Михайлович, можете прокомментировать вот такое обращение? Да, вот очень часто поступают такие вопросы. Хотелось бы здесь заверить жителей, что действительно нет никаких, там, не проводятся никакие работы там, по распылению, ничего не распыляется. Данный след возникает за счет возникновения конденсата при достаточно интенсивной работе двигателя. Поэтому здесь хотелось бы жителей успокоить, нет никаких распылений, ни химикатов, ни каких-то либо, может быть, там других веществ. Нет, это всего лишь
стандартный выхлоп двигателя внутреннего сгорания. Спасибо. Спасибо, да. Ну, еще раз говорю, я абсолютно согласен. Очень много сейчас, скажем так, источников информации, в том числе и неподтвержденных, которые могут волновать жителей нашей республики, которые волнуются за себя, за здоровье, особенно в такое тревожное время. Мы продолжаем принимать звонки. Говорите, следующий звонок. Алло. Алло. Алло, вы на связи? Алло, здравствуйте. Здравствуйте. İyiler de. İyiler. Итыгын бер. Bu men iki вопрос такын. Магнайгым экология туынан. Туағате биге böyle ölen uluğuttan uğut Nikolay Demin. Tuğate bu bilgi ekologiyaları kodakka bulçutları da hırsar kurduklardı. Hatta vallahi bu pramüşlerine çekti var Allah huga pattardı tuğtu ekologiyalar oltuğundan açıkların destüveppet tuğal jakpıtların tuğat pıtların da bildeppet bilgin otarı toptar tasarımlıya ol kaydak tuğ bığla tuğta üleleri hırcaların eve bildeppet. Шеп мақтал, и ты, Дмитрий Дмитриевич, перенаправите вопрос. Меня питьем. Бу каджик лохтох кихне экология вопрос долгутара карахсебиллах. Эти бу булчуттара экрети херджен булбатах. Этинек биги бул камигер бул дакан каме бипитун канна рейдавай. Üleni ıtabıd bi. Tinne bulana bu bihige yegirder bitere bol batak Rosgvardiya, MVD, ülehittere Prirodaxrani prokuratura ülehittere tanga tereyka kıttanlar. Xoma yok ihini tereyderge bihi bu sokonu ke her jonları emiyet tutabıd. Xoma yok ihin. Kim de anı iti kongule huok bultu hıccar jonlar kongule huok sani hıccar jonlar bağlar. Onu kartına bağırttın içinde güle bara durar. Onu kim bir bu tıkılın karıstağın emi bihigi bir ulağan ülevit çakçıta olur. Onun için bihigi tevleni ıtabıt olehin jonlar onu ödyok tustaktır. Bu pramışlığına tereltiler ekologiya şahılar emi bu Ras kuhan üleni itaların emi bir signal kirer, sorgudan kirer, telefonun eteller. Bu video WhatsApp nüge bir barın emi yönetebit. İtinne bir olurum bir bepet. İti ama yok uhunduk barar öyle olur. İtinne bu tühe korumcunun orbutun ekspertize öyle tabarım nada. İti öyle iti bir olak doktor bu iteri Körbetler olgana baran bayıl bihi bu üleni tühünü ıpıpıtın bihi ahastık bu sakayırın oltaktırlar deydik bit. Vapros edinler. İtini bihi tuğ katılan etimete bihi turan bir bepit, oluran bir bepit. İtini bihi pramışlığını terlikteleri getire üleleri ıtabıt onunla kelleri tühe korumcunun orbutlargar suut tahmet iştirak katardabat. Административный делаларга ами. Махтал Петнин. Мы продолжаем наш эфир. У нас остается порядка 10 минут для сегодняшнего отчета правительства по блока по развитию инфраструктуры под руководством первого заместителя председателя правительства Дмитрия Дмитриевича Садовникова. Мы следующий звонок просим подключить наш колл-центр. Говорите. Алло. Алло. Алло, Дуравалару. Здравствуйте. Говорите, вы в эфире. Я что ли? Да. Ага, давай. Включите. Включено Алло. уже. Говорите, в эфире вы. Включено все. Здравствуйте. Мен Якнап Сергей Сергеевич мен туақ мен вопрос тақпын. Мен бұл Сақайрыгар
газ сената тоордуги. Onu ite tuahtarı bu. Beytimli sirgolor sirbet bu camı bıhıtından gaz, bebek gaz, bebek niyet, senata çapçıkı buldu tapıl. Can kayan tölebe apalını. И ты найденер, Махтанавод. Дмитрий Дмитриевич, кому переадресуем вопрос? Антонине Борисовне, наверное, да? Антонина Борисовна, прошу ответить на вот этот вопрос нашего зрителя. Сергей Сергеевич вопрос күнегеттен. Газ сынатыгар кыжык вопростар киреллер. Олгынан баран биһиги тәңнән көрдөх бүтіне. Биһиги газ пыцыната атын субъекттар кыты тәңнән көрдөх бүтіне ортоку көнгө хеджер. Онтон холобур учоттан көрдөккө биһиги газ пыт олох ырак ситтен келер. Онна олох ырак сиргедлы тиер. Онна соолугар били каракаралан бехөлектер эре киреллер. Улахан маннык промышленный объект пытта диен суох грейстен утары. Онно холобур тәңнән көрдөккө 1 километр газ сынатыгар тәңнән көрдөк атын субъекттар кыты тәңнән көрдөккө биһиги газ пыт сыната олох чепчеки жеңинер. Ол гынан баран вопростар тога киреллер идетакка. Тога детакка биһиги гахы бары приборунан төлүбүт. Ол эбетер сайын отоплениеміз соқ болан төлөбөппүт, онтон кыһынын бу ордук бу кыһынгы муңутур тымны ыйдарга билен турар прибор улаханы көддөрөр. Ол ихин авышны тинник ите үңсүйлер, инник вопростар бу кыһынгы ыйдарга кирәчилер, онтон оскуян халыбыт. Онтон холобур сыллагы төлөбүрү ылан баран маннык 12 ге тәңге төлүрбүт эбите боллар. Бу центральный отоплениялар холобур ите уапсай жээлерге олорор жоннор көтө тәңнәтәккә. Газ тағы отоплениялар же төлөбүрө буданкыра. Эппетими тенник. Спасибо, спасибо. И следующий звонок от с нашего колл-центра. Здравствуйте, дурагуларум. Эймеканта Винокуров Андрей Николаевич дейді. Вопросым маннык. Бензин хыаната сылақсын үддәтір үддәнігер. Бұл манны қайдақ тоқты тоққа сөбей, онна сыяна сөйді үдді құддықты ден. Уйти-лахпан. Мақтал. Антонина Борисовна, как подгадали да, следующее? Опять же. Бензин сыната сокон бігетінен государственнан олықтоммат. Олғынан баран бігеге ұғық хотугу регион болар бұд бігетінен бігеға бірап берелен тұрар. Ол бірап бұтын біге тұғынан олар бұд. Ол күрдік нефтебазалар, оннате заправкалар, бәйға тұрар кенелері білі көрергестерге барар ороскотын сығынатын бігеге бұғабыд. Онно бұғар бұтыр білден тұрар уапсайынан бұл сығына қайдақ өскүйірін, тоқтан тұрарын бартын көрен олар бұд. Ол күрдік бігеге төлі сығына бұтыттан, еті бігеге нефтебазалар бұд, онна азығысқалар бұд ороскоты уанчыры бірігінілар. Сәтті он бірігіні бұл қайдақ сығынаға атылас бұттыра, заводтар сығыналара, онна ағыта барыта бұл транспорт сыната, онна кредит бірігіні болар. Оныттан білден тұрар бұл бігеге орды қотуғы ұлыстар бұтығар тоқ барсыллағы бенземетін барытын бейді ағалар боламыд, тәрелті білден тұрар әлбақ кредитылар. Бұл бірігіні құлабыр атын субъекттары күті тәңнәтәққа бігеге ұраты бұд болар. Ол күрдік сылғы бейді ағалар боламыд, әлбақ кредиткен адия бұд. Ол бірігіні білден тұрар бұсығанаға кейрер. Иннегінен әтеқпен бағарабын бұл бензин сенатын бігі көрен олар бұд. Ордық бұл артикол ұстарығыр. Онын оттан әтеқпен бағарабын бұл қайдақ сенаға атылас бұппытыттан олыс тұтылықтақ. Онтан білеген бұл бұлан бұхетінен бұйыл саңа завоз кәліліғіне ол сенатынан көрінміт көріөк бүт. Атақ бұйыл бұл бензин сенаты ола аппаты дистоплива сенатары ұлатты. Спасибо, Антонина Борисовна. Дмитрий Дмитриевич, давайте мы обратимся в адрес наших коллег в колл-центре по поводу, статистику вот вы говорили, будет ли озвучено. Марферина, давайте, сколько звонков поступило в наш колл-центр и главное, о чем спрашивают люди, что их интересует больше всего? Да, Дмитрий, вопросы все еще продолжают поступать, но мы подвели предварительный итог. Всего к нам поступило 127 вопросов. Больше всего вопросов касаемо жилищно-коммунального хозяйства и энергетики. Дмитрий? Да, спасибо, Марферина. И свыше 100, вот как уже говорили, порядка 150 127 вопросов, если точно быть, поступило в наш колл-центр
Спасибо тем нашим коллегам, которые работали в колл-центре, тем, которые в режиме ВКС оставались с нами. И, Дмитрий Дмитриевич, давайте вот завершающий расширенный комментарий с вашей стороны. Ну, во-первых, хочу выразить национальной вещательной компании за эту работу, которая у нас, к сожалению, проходит не во встречах, да, как раньше это было, но в то же время этот формат, я считаю, что тоже демократичный, и это наглядно показывает, сколько вот поступило телефонных звонков. На телефонные звонки, которые и вопросы, которые были заданы, и на которых мы, к сожалению, не успели ответить, мы в течение дня обязательно ответим, потому что телефоны зафиксированы здесь, колл-центр в этом плане фиксирует все вопросы и адресаты. Сегодня мы в течение дня будем работать для того, чтобы ответы заявителям были уже озвучены и переданы. Незамедлительно, да? Да, незамедлительно. И в этом плане вот периодически показывали, что команда министерств, они работают, заместители министров со своими специалистами сегодня сидят и поступившие вопросы изучают и отвечают. Повторюсь, они сегодня в течение дня будут отвечены. 128 вопросов – это только сегодня в течение нашего прямого эфира, а еще в течение всего календарного периода поступает огромное, наверное, количество обращений. Я очень благодарен всем вашим подчиненным, которые работают с обращениями граждан. И вот начался 2022 год. Это знаковый год для нашей республики. Мы отмечаем столетие республики. Какие главные задачи стоят перед командой вашего блока? Чего должны достигнуть? Ну, повторюсь, действительно год знаковый. Он для республики отмечается столетием образования республики. И глава нашего региона, нашей республики, Арсений Сергеевич перед командой правительства ставит действительно глобальные и высокие задачи, которых надо выполнить. И мы такую задачу перед собой ставим, и задачи, которых перед нами ставит глава региона, председатель правительства. Для нас все они понятны, осязаемы, и мы будем выполнять их. Безусловно, одним из больших приоритетов это стоит вопрос прохождения паводкового сезона, пожароопасного сезона и, конечно, в жилищно-коммунальном хозяйстве. И одним из таких направлений, конечно, есть вот такая задача, как выполнение национальных проектов. В части тарифного регулирования есть вопрос по энерговыравниванию, с которым вот постоянно наш комитет работает. И в приоритете это направление тоже будет стоять, учитывая, что у нас электроэнергетика играет важную роль. И сегодня все посылы для того, чтобы выполнить это ее качественно и своевременно, они все есть. Организационные моменты уже выполнены, и я думаю, что мы с этой задачей справимся. Спасибо, Дмитрий Дмитриевич, лично вам. Спасибо всем руководителям ведомств, всем специалистам, которые работали сегодня над организацией, над проведением сегодняшнего отчета. А я напомню, что завтра в 9:45 выйдет отчет правительства с участием первого заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Кирилла Бычкова с представителями отраслевых министерств и ведомств. А мы с вами прощаемся до следующих встреч. Получается, отчет правительства продолжается, начиная с сегодняшнего дня. Оставайтесь в эфире национальной вещательной компании «Саха», в эфире телеканала «Якутия-24» и радио «Тетим». Я еще раз благодарю всех участников эфира, наш колл-центр, наших зрителей, которые задавали свои интересующие их вопросы. И уверен, что и следующие мероприятия отчетов правительства пройдут в таком же задорном, хорошем темпе. Увидимся. Спасибо. Спасибо. Музыка является моей работой и моим хобби. Но музыка – это самая главная составляющая моей жизни. Он пианист, и он еще преподаватель. Задача любого педагога – это воспитать новое поколение музыкантов. Я надеюсь, что будут и мои ученики
радовать нас. Музыкант служит музыке или все-таки музыка музыканту? Музыка это вот. Она может помогать человеку, музыканту, слушателю, но не может служить. 6 февраля 2022 года в 9 часов 45 минут смотрите прямой эфир с участием первого заместителя председателя правительства Республики Саха-Якутия Кирилла Бычкова с представителями отраслевых министерств и ведомств. Во время прямого эфира вопросы по отчету правительства можно будет задать по многоканальному телефону 8 411 2 32 01 11. А также с 5 февраля вопросы будут приниматься через голосового ассистента по телефону 8 411 2 51 20 21 и через портал yakutia.click. Здравствуйте, дорогие телезрители, меня зовут Роман. В сегодняшнем репортаже мы расскажем вам о немалоизвестном блогере, о моем хорошем знакомом, жителе города Нюрба, Олесе Петровиче. Расскажем, как он снимает свой контент, как он стал блогером, на что снимает и так далее. Ну что ж, не будем много говорить, поехали к Олесе Петровичу. Итак, друзья, мы приехали к дому Олеся Петровича, и давайте мы сейчас пройдем к нему домой. Вот. Это закрыто, мы сейчас ему позвоним. Кстати, он у меня вот на телефоне записан как Олесь 100. Он раньше занимался ремонтом автомобилей. У него прямо здесь был автосервис. Алло, Олесь, еще ты где, дома?